Ну пусть нахапают, ну пусть нахапают. Зато их дети будут благородными потом строителями нового капиталистического общества. Не получается. Дети точно так же хапают. Не надо думать, что права завоевываются как-то легко. И свободы даются с лаковым пирожным. Уважаемые любители искусства, месяц май в нашем календаре почти наполовину окрашен красным цветом. Это и потому, что в первых числах это праздник трудящихся и своеобразная такая еще веха в борьбе за социальные права рабочих. А другой очень важный такой окрас получили дни победы над Германией. Так что это месяц для нас очень важный, и в связи с этим хотелось бы сказать о том символе, который сопровождает и революцию, и нашу священную войну. Это Красное Знамя. Сам по себе знак такой оповестительный, как знамя, появился, по всей видимости, давным-давно, наверное, еще в древней китайской цивилизации. И еще археологи даже находили нечто похожее на знамя в двуречье. Кроме того, и мы с вами знаем, что и греко-римская цивилизация имела такие знаки, которые говорили о власти, о том месте, где сосредоточен сейчас военный руководитель. И вообще с триумфом всегда как-то связано вот это желание обозначить победу каким-то очень таким интересным произведением. Иногда это были просто действительно знаки, а иногда и то, что мы сейчас называем знаменами. Форма их менялась. Были вертикальные полотнища, были горизонтальные полотнища, были треугольные и так далее. Нам интересно в нашем разговоре о том, как вот художники стали воспевать то знамя, которое уже в нашей истории примерно 100 лет, даже больше, олицетворяет именно борьбу социальную, либо борьбу за свое отечество. Вот один из первых таких случаев, когда знамя появилось на картинах, это в связи с событиями Декабрьского восстания в 1905 году. Художник Иван Алексеевич Владимиров и написал один из первых такую картину на баррикадах в 1905 году. Иван Алексеевич Владимиров, он живописец, закончил Академию художеств. В связи с тем, что Василий Васильевич Верещагин погиб там, у берегов Японии, на броненосце Петропавловск, нужно было кого-то отправить другого, и с тем, чтобы писать и зарисовывать вот эти события. И Иван Алексеевич оказался как раз на Японской войне. У него же был опыт таких батальных сцен, потому что он вообще учился у Вильвальда и у Рубо в Санкт-Петербургской академии именно как профессионал-художник военный. Когда же грянула вот эта революция 1905 года, то Иван Алексеевич много делал зарисовок. Просто, естественно, это художники стараются взять из жизни то, что случилось, запечатлеть, такой осуществить репортаж о действиях разных сторон. Но в картине «На баррикадах» в 1905 году тут, конечно, видна симпатия художника, он на стороне восставших, и в связи с этим как-то так очень подробно, детально говорит о том, как устроена баррикада. Она устроена из подсобных каких-то предметов, из мебели. Тут видно и коляску, и сани, и мебель такого кабинетного типа, матрасы, то есть все, что годилось для сооружения преграды правительственным войскам. Ну и защитники баррикады тоже показаны такими сосредоточенными. Некоторые из них стреляют в сторону противника, другие перемещаются здесь с левого фланга на правый. Какие-то дают распоряжения и так далее. То есть здесь художник попытался передать ситуацию во всей ее такой драматической, в общем, яркой характеристике. Ну, кто-то, может быть, скажет, что маловато цвета для картины, но помним, что и событие это
ярко в истории, ярко в воспоминаниях. А само по себе и те, кто участвовал в баррикадных боях, были люди простые и никакими особо яркими нарядами не блистали. Да и предметы, которые стаскивались на баррикаду, были тоже самыми такими обычными. Зато интересно написан снег, дым, небо. То есть есть тут возможность художнику проявить и свой живописный талант. Так что здесь мы вправе с вами отметить, что картина и по замыслу, и по исполнению очень такая профессиональная. В другом случае художник пишет картину «Долой орла». Это сейчас музей политической истории картина. Иван Алексеевич показывает, как сбивают орла в какой-то там аптеке. А вот сейчас один из революционеров поднимает красное знамя с тем, чтобы укрепить на крыше этого какого-то очень, не очень казистого сооружения. Важен тут, конечно, не столько, может быть, архитектурный антураж, хотя там виден шпиль, по всей видимости, это где-то в Санкт-Петербурге происходит, а именно действие. Топором сбивает этого двуглавого орла. В этом движении у революционера такая отчаянная сила. Он прямо с негодованием сбрасывает этот символ царской власти. А другой, там, матрос и еще кто-то, солдат, помогает ему большим таким бревном, как тараном, скидывает вот эту странную двуглавую птицу. Снег на крыше намят, по этой крыше ходили, и опять художник не забывает свои профессиональные обязанности, то есть он, помимо того, что показывает сюжет, он еще хочет, и, конечно, все это ввести в красочную живописную гамму. Красное знамя здесь расположено так, что оно становится своеобразным таким смысловым центром повествования. Ну, а кроме того, интересна еще сама экспозиция. Лестница, по ней взбирается вот этот революционер со знаменем, а там на гребне крыши происходит уже сама физическая вот эта расправа с двуглавым символом царской власти. Еще интересно, что художник не был таким адептом той, скажем, революционной стороны или другой, противоположной. Он в каких-то своих акварелях старался быть очень объективным, поэтому если кто-то посмотрит, скажем, программы, какие-то сайты, где показана, скажем, такая анархия, безалаберщина и даже какая-то, может быть, черная сторона революционного процесса, то увидит, что опять Владимиров там существует как иллюстратор. Но это потому, что, во-первых, никто еще не знал, как развернется событие в дальнейшем, какие будут силы все-таки побеждены, а какие будут торжествовать. Кроме того, он совершенно объективно старался преподнести вот эту историю. Это очень важно, потому что потом в будущем художники уже устоявшего советского государства иногда будут так преподносить слишком торжественно, слишком, может быть, даже лакируя всю вот эту необычайно сложную эпопею. А у Ивана Алексеевича Владимирова как раз можно видеть объективность происходящего. Но в данном случае, вот в этой акварели, «Сжигание орлов и царских портретов» называется этот лист. Тут опять-таки толпа приветствует, что на костер тащат большой в такой золоченой раме портрет Николая II. Ну, а еще у него есть даже такая акварель, когда солдаты революционных в Зимнем дворце, в одном из залов, штыками прорывают портреты в галерее царских вот этих изображений. Это действительно факт. Не скажу, что все портреты были штыками исколоты, но не повезло портрету, исполненного Валентином Александровичем Серовым. Валентин Серов так точно, так интересно исполнил свой портрет, что когда матросы и солдаты, бежавшие в Зимний дворец, увидели этот портрет, то вот та ненависть к самодержцу, которая же накопилась, она проявилась в том, что ударили штыками и по изображению. Портрет существует, он отреставрирован, он находится в запасниках Русского музея.
но показывают его нечасто. А в данном случае вот этот большой портрет, он разделит судьбу иную. Его сожгут, и никто особо печалиться по этому поводу не будет. Интересно, что Иван Алексеевич будет большую часть своего творчества выполнять не в масляных красках, а в акварели. Дело в том, что его мама была замечательной акварелисткой. Она вообще англичанка. Мы с вами как-то, по-моему, говорили, что англичане введут в практику акварельные краски. Они своеобразно расширят возможности акварели, покажут вершины мастерства в этой технике. И вот мама художника владела акварелью и, естественно, это умение передала своему сыну. Он уже профессионал, ему уже скоро 50 лет, но он не оставляет этой техники, которая кажется некоторым, что это детская забава. Так что все репортажи у него о революции 1905 года, 1917 года, они будут фактически выполнены в этой техники. Александр Апсид показывает нам плакат. Таких плакатов было много. В них иногда было сказочное изображение революционеров или там противодействующей силы в виде гидры, в виде каких-то там буржуев. Но красное знамя будет непременно. И вот Апсид показывает в плакате «На коня пролетарий». И там это знамя развивается как бы таким вихрем, неустрашимым, всепобеждающим. Ну и тот, кто на коне, тоже так скачет вперед навстречу своей победе. Плакат 19 года – это один из первых. Мы можем заметить, что в плакатном творчестве красный будет присутствовать, конечно, часто. Это одна из таких активных форм убеждения в победе новой власти. А вот в живописи все-таки не так изобильно будут показаны красные знамена. Поэтому картина Бориса Михайловича Кустодиева «Большевик» – это для нас вообще и большая такая встреча с творчеством нашего великого художника. И плюс к тому же это своеобразное такое еще подтверждение, что прогрессивно мыслящие художники принимали революцию и понимали ее именно так, как огромная масса людей. Здесь, конечно, в такой аллегорической, символической же форме изображен большевик. Это простой рабочий, с открытым ясным лицом, с твёрдым взглядом. И он как бы шагает через дома, и является символом огромной массы людей, вышедшей на улицы с тем, чтобы бороться за осуществление реформ, за то, чтобы сменить власть, за то, чтобы власть эта принадлежала народу. Ну, картина очень удачная. Она могла быть в ряду великих произведений, посвященных революциям. Вполне можно было выстроить такую интересную галерею, скажем, «Свобода, ведущая народ на баррикады» Эделя Круа. Вот эта картина Бориса Михайловича Кустодиева и какая-нибудь мощная, скажем, стенная роспись мексиканских художников Риверы или Ороско. Интересно посмотреть и на другую картину Бориса Михайловича. Это праздник в честь открытия второго конгресса Коминтерна 19 июля 2020 года. То есть художник полностью соответствует в своем произведении тому событию, которое было. Вот это своеобразный такой праздник, шум толпы, аккуратные одетые люди, солдаты, матросы, человек, который считает правду, погружен в эту газету. Интересно, что Зимний дворец окрашен в красное. Ну, такая была окраска до того, как он принял сегодняшний вид. Знамен развиваются, вымпелы. И, в общем, вся эта ликующая и такое празднующее событие массы людей показано и нарядно, и доброжелательно. Тут я должен кое-что сказать.
Борис Михайлович в это время был очень болен. Болезнь его давняя, она его мучила, но он никогда в этом не признавался окружающим, только близкие знали. И вот так получилось, что ему хотелось увидеть этот праздник. И брат его, будучи таким рукастым механиком, он собрал автомобиль и на этом автомобиле провез больного художника вдоль набережной, на эту площадь, с тем, чтобы Борис Михайлович как-то и так немножко и встряхнулся, как бы позабыл даже свои боли и увидел людское ликование. И вот это стало своеобразным таким стимулом, вдохновением для художника. Поэтому, когда кто-то считает, что живописцы приукрашивали, немножечко, так сказать, прибавляли сиропа в свои картины, то тут этого нет. Это удивительный, честный человек, поэтому вот этой картине можно вполне верить. Хотя, если просматривать большие фонды Министерства культуры, то можно заметить, что не всегда это подлинно и от всего сердца. И вот Николай Семенович Самокиш, «Борьба за знамя», показывает нам интересные события гражданской войны. Дело в том, что Самокиш тоже выпускник мастерской Рубо. Он потом будет участвовать еще в создании батального жанра в советском искусстве. И вот эта схватка со знамя, ну, надо отстоять красное знамя. Так надо полагать, что именно за красное знамя идет сейчас схватка. Вражеского знамени мы тут что-то не видим. И вот это своеобразное продолжение удивительного шедевра Леонардо да Винчи, который он писал «Битва при Ангиаре». Она не сохранилась, она сохранилась только в копиях. Но там тоже вот это показана схватка за знамя, и вот эти лица, искаженные гримасой борьбы, и лошади в напряжении друг друга там сталкивают и топчут. И вот, по всей видимости, Самокиш решил сделать как бы свою версию на этот исторически уже интересный сюжет. Ну и будем откровенны, это приемлемо для нашей истории. То, что Леонардо да Винчи делал, это было давно, это было опять-таки по памяти, потому что он сам не видел той битвы. Вот, и интересный предложил вариант решения сцены, а Самокиш так как-то ближе к нам, ближе к факту, и поэтому, может быть, даже и более правдив, не столь искусен, вот как Леонардо, тут, конечно, нельзя сравнивать, да? Но он точно так же сумел передать жар схватки, и только это уже касается наших людей, наших, там, скажем, дедов, ну, для кого-то прадедов. Интересная очень картина, она такая захватывающая. Сергей Герасимов, замечательный художник наш, он показал клятву сибирских партизан, и здесь мы видим свежеструганный гроб, уложили погибшего, и вот склоняют над ним знамя. Стоят партизаны, одни из них клянутся отомстить. Месть – это справедливая, поэтому лица людей мужественные, такие располагающие к тому, чтобы видеть в них борцов за справедливость. Это действительно сибирские лица. Там есть даже что-то такое от коренных народов Сибири. Ну, понятно, русские, и в том числе еще какие-то сибиряки коренные. Это произведение мужественное, такое даже гимническое и скромное по краскам, оно, опять-таки, одно из лучших свидетельств того, что происходило в нашей стране. Это приходится сейчас говорить, потому что очень много и выливается всякой дряни на нашу историю, и какие-то героические, самоотверженные поступки преподносятся иногда в исковерканном или просто оболганном варианте. Интереснейший художник, который действительно напишет очень много славных картин, это Митрофан Борисович Греков. «Трубачи первой конной» в данном случае картина. Греков так много напишет картин, посвященных
гражданской войне и армии, что студия военных художников, которая будет создана, получит имени Грекова. То есть студия военных художников имени Михаила Борисовича, Митрофана Борисовича Грекова. Но это по праву, потому что вслед за Самокишем он будет изображать много-много всяких таких конных схваток, а поскольку наша армия до Великой Отечественной войны все-таки позиционировалась как конная, и только самые, так сказать, предвоенные годы началась механизация ее, то вот эта героика первой конной, она будет воспеваться и в стихах, в песнях, в спектаклях, в литературных произведениях. Вот, и поэтому здесь картина Митрофана Борисовича «Знаменщик и трубач» совершенно органична. Она как бы возвещает о рождении новой мощной армии. Под красным знаменем сейчас соберутся бойцы, ну и, по всей видимости, дальний поход. Интереснее и другой уже пласт картин, посвященных нашему Красному Знамени. Это картины, уже связанные с Великой Отечественной войной. Виктор Сафронов напишет такое полотно «Клятва». Оно созвучно вообще некоторым нашим кинокадрам, в том числе и документальным, художественным. Ну, так оно и было. Ритуал клятвы всегда предполагал коленопреклонение и поцелуй полотнища. Так что вот здесь видно, офицер в полушубке клянется, и остальная часть этого полка или батальона тоже клянется не отступать, не отдавать врагу землю. Потерять знамя – это позор. Это позор для любой армии. И поэтому, естественно, что, конечно, в нашей идеологии утверждалась мысль всеми силами сберечь Красное Знамя как символ борьбы за свободу, за независимость своего Отечества. И вот еще один вариант картины Виктора Сафронова – это «Клятва, когда горела отчизна». То есть в данном случае знаменосец или боец погиб, но он как бы так опрокинулся последнем своем движении на Красное Знамя. То есть получается, что он будто бы даже телом своим закрывает это Красное Знамя. Немножко плакатное решение, такое очень так сгущенное. Простора в картине большого нет. Но это цель художника – сосредоточить внимание зрителя таким плакатным способом на главной идее, что Красное Знамя, оно святое, оно не должно быть у врага, и всегда должно быть впереди, когда мы защищаем свою Родину. Кто-то подумает, что Красное Знамя – это только дело нашей идеологии, только, так сказать, символ наших людей, тех, кто сражался за свое Отечество. И, дескать, это тема только наших художников. Вот перед нами плакат Роберта Берени, это венгр. Причем художник такого стиля модерн. Но когда в Венгрии пришла революция вслед за нашей, в 1919 году тут показан к оружию. Но если прочитать по-венгерски, то «хегевербе». «Хегевербе» – это по-венгерски. Венгерский язык сложный, но тем не менее он точно так же активен, когда дело касается революции и надо брать оружие. Плакат условный. Я к тому, что если кто-то начнет тут выдвигать свои требования по поводу правильности рисунка, то это надо отбросить, потому что в данном случае плакат призывает к действию, а вовсе не щеголяет мастерством исполнительским. Хотя Роберт Берени интереснейший художник, у него есть замечательные картины в совершенно таком красивом, правильном исполнении. Другой художник, я не нашел автора, поэтому обозначил как неизвестный немецкий автор. Здесь говорится о том, что избиратели, решайте, диктатура паразитов или диктатура пролетариата. Ну, на знамени написано «Коммунистическая партия Deutschland», КПД, и серп и молот. Ну, а с другой стороны, противники – это какой-то буржуа-капиталист, судя по всему, банкирский, наверное, банкир, и ощетинившиеся штыками и там, пистолетами те, кто за буржуазийную
за власть буржуазии, за власть капитала. Плакаты должны быть, конечно, простыми по своей мысли. Тут не надо сложных ходов. Поэтому, естественно, что красная – это коммунистическая партия. А вот здесь, если красное присутствует, то это как кровь жертв. Другого тут уже и быть не может. Интересно еще такое предложение. Это Диего Ривера, фрагмент фрески. Вообще арсенал. Ну, название бывает разное. Арсенал. Раздача оружия восставшим. Тут видно и красные знамена, и еще даже подругу, жену Диего Риверы, Фрида Кало. Она в красной рубашке со звездочкой. Вообще свойственно художникам в свои произведения вписывать либо себя, либо своих каких-то верных друзей. Это часто бывает, в том числе затрагивает и революционную тематику. Интересная очень, конечно, композиция. Помню, что это настенные композиции. Вот другой момент Диего Ривера. Похороны жертвы террора. Ну, иссеченное плетьми тело, бездыханное, заворачивают в красный саван. Традиционно вроде как белый должен быть, но в данном случае борец за свободу, поэтому заворачивают в красное. Вот. И стоят крестьяне недавние, а сейчас воины вот этой освободительной армии, либо Эмилиано Сапата, либо Панчо Вилья. Художник не раз будет писать красные знамена, в том числе и вот в таком еще интересном варианте, когда уже похороны вот этого крестьянина погибшего, реквием ощущается здесь изобразительный, необычайно красиво, профессионально, талантливо вся эта сделана фреска. Скупыми такими образами создается ощущение минуты прощания и где-то уверенности, что погибший пал жертвой не напрасно в этой борьбе. Ну, а другой интересный очень художник, это Хосе Клименто Ороско, предлагает нам фрагмент фрески «Идальго». Это дворец губернатора. И вот мы с вами тут можем заметить, опять-таки, жертвенность тех, кто сражается за свободу, красное знамя сзади, и тут множество погибших, изувеченных, но борьба за свободу, за свои права не дается легко. Когда начиналось обуржуазивание нашей жизни, вот сейчас, то я помню демагогические рассуждения, что ну пусть нахапают, зато их дети будут благородными потом строителями нового капиталистического общества. Не получается. Дети точно так же хапают, как и те, кто добрались до этих наших вершин в экономике и управлении государством. Так что не надо думать, что права завоевываются как-то легко, и свободы даются с лаковым пирожным. Вот здесь перед нами еще одна жертва. Правда, это уже другой Ороско, Карлос Ороско Ромеро, забастовщик. То есть вот человек выступил в борьбе за свои права и был уничтожен. Тут у него кровь из головы, красная звезда на груди, на рубашке, и он, как и другие жертвы, обвернут в красное. Вот Ренато Гутузо, замечательный итальянский художник-коммунист, пишет нам картину Ренато «Похороны Пальмиро Тольятти». Здесь много знамен, потому что сцена прощания. Пришли, по всей видимости, коммунисты из разных районов, из разных ячеек Италии. Вот. Интересно как раз то, о чем сейчас что-то прозвучало, что много знакомых лиц. Ну, те, кто любит рассматривать, заметят, что здесь есть и Долорес, и Барули, тут есть еще интересные представители зарубежного коммунистического движения. Вот. Но есть вот еще 5 раз изображен Ленин. Кто-то скажет, а для чего 5 раз Ленин изображен? Но поскольку существует такой уже тезис, что Ленин среди нас, то вот художник взял и напрямую по плакатному, да, по такому варианту и внес изображение Ленина несколько раз. Есть вот изображение Сталина, так что кто захочет, тот найдет много
знакомых лиц из истории XX века. Вальтер Ульбрихт тут просматривается. Ну, то есть всех перечислять не будем, потому что много пришло на похороны. И явно пришли на похороны Пальмира Тольятти, лидера итальянских коммунистов. Ну и образно. Бывает так, что из-за каких-то сложностей политических не пересечь границу своей страны, не побывать на печальном событии в другой. Вот здесь интересно, Ренато Гутузо показывает битву при Понте-Амиральо. Вообще, битва при Понте-Амиральо – это событие войны освободительной от австриаков 1860-х, 70-х годов Италии, рисарджименто, то есть пробуждение итальянской нации. И один из лидеров этой борьбы Джузеппе Гарибальди. И вот рядом с Джузеппе Гарибальди краснорубашечники, ну, исторически известные, героическая «Тысяча» Гарибальди. Но Ренато Гутузо изобразил краснорубашечников с лицами своих современников. То есть это своеобразная клятва, что мы продолжаем дело Джузеппе Гарибальди и краснорубашечников. То есть не просто свобода для страны от австрийцев, а вообще свобода от всяких эксплуататоров. Но здесь, помимо красного знамени, есть еще знамя Италии. Да, действительно, часто борьба за национальные интересы сопровождается еще борьбой за социальные права, и в связи с этим будут в разных странах показываться красные знамя, и рядом знамя Мексики, Италии, там, Гватемалы, Германии и так далее. Еще интересное произведение, а именно интересно, мне кажется, что тут как-то так все умно, талантливо, необычно. Это Ренато Гутузо откликнулся на события 1960-х годов в Париже, когда молодежь бастовала, там выходила на улицы массово с красными знаменами, и вот полиция встречала этих революционеров молодых с щитами, водометами. Теперь нам картинка тоже известна. Так получилось, что мы пришли к тому, что существует в другом мире, а именно к подавлению всякого инакомыслия, и в том числе и противная сторона имеет возможность одеваться, вооружаться всеми способами, а те, кто борется за справедливость, имеют только в руках знамена, ну, в данном случае красные знамена. То, что это 60-е годы, заметно по баррикаде. Там мы заметим такие известные марки машины, как Volkswagen, потом там какие-то Renault, еще какие-то нагромождения. То есть вот такая свалка всяких машин, которые, конечно же, отличаются от того, что было в 1905 году в Москве. Разные исторические ситуации. Ну, а как заключение я хочу просто напомнить, что под красным знаменем живет огромный мир. Вот в данном случае китайский плакат, где Мао Цзэдун провозглашает свои какие-то тезисы, и огромная многомиллиардная уже масса китайцев, которые под красным знаменем строят свою жизнь. Всегда можно что-то ошельмовать, что-то так, как-то так покритиковать, так где-то, знаете, еще подпачкать, подпортить. Но красное знамя, оно останется в истории человечества именно как символ борьбы за свободу и независимость, и за то, чтобы социальные какие-то права людей соблюдались. Это я говорю с уверенностью, хотя, естественно, что будут бороться баски за свою независимость под своим флагом, курды под своим флагом, ирландцы под своим флагом. Но когда дело доходит до прав человеческих уже, не только национальных, а за права действительно подлинные, глубинные, на право жить, работать, учиться, то тогда люди будут выходить и уже выходят с красным знаменем. Поэтому упрекать наших художников, что они, так сказать, ответили на конъюнктуру, изобразили красное знамя только по необходимости нашей истории, это неверно. Эта тема будет жить. Спасибо за внимание.